всего, причина образования вихря – это неравномерное нагревание земной поверхности. Если ветер сильный, то он сдувает с деревьев даже ветки. Если ветер средний, то листочки. Деревья начинают качаться. А если слабый, то не сдувает даже листочки. Если ветер дует с севера, то приносит холод. А если с экватора, то тепло. Люди давно научились определять, куда дует ветер. Этому можно научиться, если ты не умеешь определять направление ветра. С помощью обычного флажка можно воткнуть флажок в землю и посмотреть, куда направлена его ткань. Если она направлена на север, то значит ветер дует с юга и так далее. С помощью ветра были созданы ветряные мельницы. Они часто помогали людям. Флюгер – это прибор, у которого стрелка свободно вращается на закрепленном стержне. У флюгера стрелка всегда направлена против ветра. Флюгер изобрели несколько тысяч лет назад, и в некоторых городах стало обычаем украшать высокие башни флюгером. Флюгеры бывают из разных материалов – из дерева, из пластика или из железа. Флюгеры бывают разной формы – в форме животных или людей.